Салам всем фордоводам из Казахстана, точнее город Жетсай. Так, у нас Ford Transit 2003 год, 2.4 объем, заднеприводный. Мотор стоит вдоль. Короче, у нас машина трещит, тарахтит. Ну вот прям трактор сияқты, да? Так, как будто клапана стучат. Ну, короче, там по форумам почитал, посмотрел. Ничего конкретно такого нету. И нашел блогера в ютубе. Олег, спасибо ему большое. У него тоже там, в смысле, он Audi ремонтирует. У него там дизельный в основном. И именно у него же такой же насос ВП-44, а у Фордов ВП-30. Ну, 90 лошадок больше, уже у них тоже ВП-44 идет. Так, значит, проблема была так. Газ нажимаешь, нагрузку, она трещит, стучит, как будто форсунки, да? Не форсунки, точнее клапана. Думал форсунки, думал клапана, нет. Дело не в этом. Так, дело оказалось в ТНВД, в аппаратуре, да? Так, значит, читая, изучая, нашел то, что у них клапан опережения, да? Клапан опережения уходит из строя. Клапан, он вот такой вот стоит. Так, аппаратуру снял вчера. За это такая грязющая. В масле она все. Так, сейчас помою я его. Так, клапан стоит. Дело не в этом, да, короче. Снизу. И она у меня не работает. Так, измерил сопротивление. 4 Ома. Должно быть 9 или 10, да, между ними. Есть у меня аппаратура. Ну, она как бы не рабочая, но клапан опережения у него работает. Сейчас с него сниму, поставлю сюда. Так, попробуем потом завести. Вот он, клапан. Сейчас сниму. Так, по клапанам рассказал, да? Так, чтобы снять ТНВ, да? Ну, точнее, я хотел сперва только клапан снять. Не получилось. Там, короче, стартер мешает, подушка мешает. Здесь помпа тоже мешает. Короче, разобрал все. Вот. Ну, снимаю я не впервые. Зажигание все знаю. Так, тем, кто не знает, колено стопорится вот здесь. Снимаете датчик коленвала и туда. Ну, у него размер какой-то там. Ну, распредвалы. Понятно, да? Вот так стопорятся. И сам аппаратура тоже стопорится вот так же. Так, это, ладно, дело другое. Дело в этом. Так, сейчас поставлю, помою. И здесь я уже помыл. Более-менее так. В масле, в дыме все было. Так. Кстати, еще один нюансик. Режьте провода сразу. Здесь полярность нету. С обеих проводов дается ему импульс. Без разницы, да, если даже перепутаете, ничего страшного, она будет работать. Это уже наверняка. Еще хотел добавить сказать, вот я снял свою топливный насос с машины. Смотрите, изоляция у него, короче, это клапана. Она как песок сыпется, изоляция. Видите? Сейчас я его буду менять, паять. И термоусадочкой, наверное, 2 слоя посажу. Нормально будет. Обычно, что как бывает, вот эти 2 провода замыкают. И получается, этот датчик не работает. Клапан не работает. Короткое замыкание, конечно, как будет она работать. И тогда может трещать. Иногда можно отпустить. Или об корпус тоже она, короче, этот массу дает же все равно. Может туда тоже короткое замыкание давать. Надо сперва проверять, да. Ну, это, знаете, вот не видно совсем. Она еще
У нее такой снаружи термоусадка вот такая. Вот такая. И внутри этот, оба вместе провода. Может там этот КЗ. Вот это только снять, это только можно увидеть, да. А так-то машинка хорошая. Вот, владею более 10 лет. Ну, такого не было. Такого не было. Я думал, что хана двигала. Застучала капец как. Но он, когда газ нажимаешь, трещит, да? Отпускаешь, идеально, тихо работает. А как останавливаешься, ну чуть-чуть подтарахтывает, да? Разочек. А когда газуешь, она уже усиливается, да, звук. Вот такая причина. Если кому интересно, могу оставить свой WhatsApp номер. В описании там оставлю. Пишите его на WhatsApp. Если что, звоните, помогу, чем смогу. Ну так-то я думал привозной там купить аппаратуру, поставить. Ну тоже, да, в код мешке, сколько она проездит, не знаешь. Ну так решил своими силами. У нас здесь, короче, топливчик вообще 0. И диагностика с этой авто тоже 0. Думаю, куплю бэушную аппаратуру, а привезать-то его некому. Нету у нас таких. Короче, иммобилайзер там включать же надо. И у него же такая ТНВД иммобилайзер. Ну, короче, все. Так, короче, я вот по 30 отмыл. Тут другой клапан опережения снял. Не знаю, клапан опережения или это датчик опережения, да? Скорее всего, датчик опережения. Вот это он рабочий у меня получается. Так, перед тем, как снимать ТНВД, я точно удостоверился, то, что у меня клапан вот этот не работает. Ставим обычный китайский мультиметр на 200 Ом. Так, видно? Так, вроде видно. Так, это у нас получается не рабочий. Я со своей машины снял. У нас здесь, видите, 4,2 Ома сопротивление. Так, теперь же вот этот рабочий клапан, который датчик или клапан, кому как удобно. Здесь у нас 9,6,7, вот видите, 9,5 Ом. Это у нас рабочий. Так, ну что? Ну, короче, его тоже достать оттуда нелегко было. Она, короче, здесь, так, сейчас фокус поймает. Да, вот. Видите, ржавчина везде. Заржавела конкретно. И посадочное место тоже заржавело. Не знаю почему. Так, надо быть аккуратнее, когда будете вытаскивать. Я ее, короче, ВДшкой наливал. И вот так крутил, да? Так не хотел вылазить. Думал, сломаюсь ушки. Так, я его вот так крутил. И в конце концов вышло, да? Вот такой вот рабочий. Ставим на место его. Итак, ТМВД на место поставили. Вот он стоит. Так, короче, бұл жерде барлығын қостым. Обратка, датчик қосылды. Форсунка на месте. Так, зажигание қою керек қазір. Потом прокачка ТНВД. Ауа қалмау керек ішінде. Ол үшін, короче, біз обратканы кесеміз, через обратку будем прокачивать. И сюда надо вырезать прозрачные трубы, чтобы воздух проверить. Воздух не идет, не идет. Так, и так далее, да? Потом зажигание поставим, да? И надо пробный запуск произвести. Посмотрим там, что почем будет. Идем дальше.